Да, я Понял. А почему все это суд? Ну, общаюсь с русскими. Ты уже русский, да? Да. Гражданин России? Да. А. Так, конечно. А, То ты за Путина, да? Конечно. А, а. зачем он а мне был А расскажи мне. А можно я тебе, я тебе одно питание задам? У вас? А ты должен ответить честно, по правде, значит, Ну, так як ти рахуєш, там не пинув, що ж ти вже закацапився, розумієш, тут сидиш ли, що ти в роті тримаєш? От я хочу тебе питання задати. От дивись, Наприклад, я громадянин Російської Федерації. О, і У мене російський паспорт. Живу в Вороніжі. Так. Та, та. І діти в мене в Воронежі родилися, батьки родилися в Воронежі. О. Тільки один Вопрос. недостаток. Вопрос, в чому? Ну ж вислухає до кінця. Тільки єдиний недостаток. Я китайськоязичний. Угу. І, І ти знаєш, мене на території вороні обіжаю. Чим? Нема телебачення на китайській мові, книжок нема, бібліотеки нема. Навіть інструкції по вживанні колбаси теж на русській мові. І мене як китайськоязично приунижують. І тепер питання. Як правильно мені поступити? Взяти чемодан і поїхати в Китай? Чи позвонити Сінь Зіньпіню, а він мій рідний брат? Щоб він прийшов з військами в вороні, зробив референдум. Вороніжі і в Воронівській області і присоєдинив до Китайської Народної Республіки. Як правильно зробити? Перше чи друге? Вот ви правильно про референдум сказали. Вот так правильно зробити, да. так. Мир так цивілізований пра... да, мір. Так, прав, підожди. Так, підожди. Так перше треба, чи другий дзвонити Сінь Віньпінь. Як, як ти должен зробити? поехать чемодан до Китаю, или звонить Синьцзиньпиню? Сначала вы должны провести референдум. Я значит звонить а, Синьцзиньпиню. Вы вопрос задали, вы выслушаете ответ. Ага. Сначала вы проводите референдум о том, что у вас э, 90 с лишним процентов поддерживают это решение. Вы отсоединяетесь от России, а потом вы звоните Си Цзиньпинь, чтобы он пустил вас в Китай. Собственно, как мы и сделали. Да як Си Цзиньпиню? чтобы Си Цзиньпинь пришел? Зачем? А спочатку ж 20 лютого 2014 року російські війська увійшли на територію Криму? А російська війська здійснила? Ні, вони ввійшли. Ні, вони увійшли, увійшли згідно домовленості контракту, який був підписаний про оренду території, навіть даже, даже не то, що з території комар не мав права без дозволу українського керівництва виїхати за територію. От так то. А для того, щоб. Підожди. А для того, щоб тобі досконально документ показати, що російські війська почали війну, подивися, є медаль за возвращення Криму. Там є дата 20 февраля 2014 року. Це міністерство, послушай, далі будеш знати. Тому що в Криму на той момент була единственная законна власть по всій Україні. Да не було ти, слушай, а ж... Ти, ти почитай конституцію, а то що ти сказав, що перше треба приєднатися до Криму, а ти в мене в прямому ефірі я обов'язково виставлю і тебе за сепаратизм, тебе й ще на території Російської Федерації у місті Ревуту Московської, у місті Ревуту, Московської області. Я що таких, як ви. Ту, що ти чуєш, ти вже хочеш зробити сепарата, сепарацію к, е, Дворонівської а просто... області. Вот так-то е, ФСБ з тобою заінтересується, а я реально кажу е, гелолокація, мобільний ревоту Московської області. Давай, слава Україні! Да, Наконец-то одно интеллигентное да. лицо зависит. Ну насчет я не знаю, я не интеллигент, я колхоз. Нашего. Нашего. Что? Я колхоз. Я в деревне живу. Интеллигенты <свист> это те, которые в библиотеку ходят, на концерт. Я ивану франковская <свист> область. Районный центр Трпенкевич. А, это самое, это Бондарштадт, что ли? Бондарштадт это. Ну как, бы, да. это, это да, как бы. ну, как бы это. Ну как бы ворон. Это самая, это самое, как это. Львівская, Львівская область. Ну да, Лембургская, Лембургская, да. Лембургская. Львивская область, Ага. Ивано-Франкивская. Да, Ивано-Франкиевская. А Иванов Танкинская. А из Витки. Ну наконец-то. А Литературная столица России. Какая? Литературная столица России. Литерату... Литературная столица. А я ж откуда знаю? А, а я ж откуда знаю? Ну, блин, ну я я знаю, что вы такие туповатые немножко. В Ивано-Прантивской области. Какая литература? Какая литература? Да. Литературная столица России. Но у вас есть другом гаджет? Другой нет, у нас нет. Нету нас нет. Да какого города? Я же говорю, литературная столица России. Литературная столица России. Литература? Я же говорю, что вы все украинцы... Все украинцы, они туповаты немножко, они даже не знают, где города. Города России. А я вообще не знаю я вообще не знаю города. Да, не знаю города. Говорят, я думал, я думал, э, я думал, вот Москва, я думал, Москва, что это как бы город. И. Нет. А это оказывается крейсер. Ну как бы, это Сразу город и Это как бы город. Ну что ты мне врешь? Как бы город и есть. Нет. Так я нет. сам нет. думал, что Москва это город. А оказывается, şey, Москва это крейсер. Это. Который резко. Ленинград это город. Да. Как Ленинград? Как? Ленинград, Ленинград это тоже город Е. Что есть город Ленинград? Что есть город Ленинград? Да. Где? Ну, как бы сейчас он Санкт-Петербург. А, Санкт а, ну видишь, опять ты мне соврал. Ну, видишь, опять ты мне соврал. Так Санкт-Петербург или Ленинград? Санкт-Петербург Вообще никак не сорвал. Не соврал. Вообще ни в чем не соврал. Так города Ленинграда нет. Это это же, как бы это вранье, это же, это самое, украинцев это так развито, блин, чтобы соврать. Ну хорошо, ну хорошо, быть, давайте мне встреча. скажи такое. А вот ты вот слышал про знаменитый город Крепенкевич? Как? Ну, город Крепенкевич. Крепенкевич? Не, не Крепенкевич, Пют, а Пютункевич. Вообще первый раз. А чем он славится? Чем он славится? О, -о, О, чем он Это Вальвинская, это, это Вальвинская область. Нет, И это Ивана Франковская его. А Ивана Франковская. Да. А чем он славится? Знаменитый. Самый большой город. Нет, подождите, а чем он славится? Чем он славится? Да, чем твой наука его славится космическими изобретениями? Не, а чем он слайс? Ну, Потому там, что, там, что в этом там, городе трактор, трактор какой-нибудь или вертолит, вертолит что-нибудь изобрели какой-нибудь. Нет, чем у нас нет? сейчас стоят американские базы. Матовские. Сейчас... О, -о, -о, О. И как а бы вот да, калибры. калибры. Калибры, да то калибры, тут. Да не подожди. А, то если вот этим только славится, то что, что там стоят... Нет, ну, то есть, ты, ты, ты оба выслушаешь, меня И в нашем городе один доцент науки придумал, ну, один доцент науки, поможет в животноводстве. Доцент науки? Поможет по, в по, по животноводстве. Я думаю, что это звание науки. Да, но ну я же тебе говорю, Вася его звал, Иванович. Он придумал боевых гусей. Боевые гопаки? Гусь! Гусь, боевый гусь? Да, боевые гуси. А, боевые гуси. Они такие самые, как домашние, только полтора раза длиннее и крыло. Ну, где-то я так мерил, как бы на с полметра. Одно. Размах крыльев очень большой. Так, летает, что, летает? Да, это ж не то, летает хорошо. И нас всех заставляют выращивать их, понимаешь? Ну, пенсионер. Что подожди, что заставляет? Ну, власть, власть. Местные. заставляет что через пенсионный фонд, заставляет в обязательном порядке, Порядки. в связи с военным положением, так. выращивает на одного пенсионера уси, уси, уси. до гусей. Так, а что они там гусе, гусям будет, а придумали, и что там, что там? Нет, как потом, они, как какие-то специальные, я не, не знаю. просто, мне просто очень сильно заинтересовало ваше это самое аргумент. И что там, Винтокрыл гусям при, при это самое, нет, Нет, они и, сами взлетают. И что там, гуси, да. короче, поднимаются вверх или как? Нет, они сами как убили. И перелетают, да, и перелетают. Да, да, Но главное им нет, американцы, как бы научились. Американские гуси, американские нет, нет. гуси. Гуси, может, американские, я не могу описать. А А винтокрылые, это американские? Нет там винтов нету. Винтов нету. Нету винтов. Нет, винтов нет. Крылья но есть. И, а, а вот американцы, Усей, американцы, Усей, ну, ты либо хочешь слушать, либо я тебе рассказываю, чем город... Я может. просто слышал, блин, просто не, не могу никак не понять, блин чем это так, поможет. Так вот это же, ну, вот эти и гуси, крыло, эти гуси, когда начинают уже перины обрастать, американцы проезжают, и они внедряют чип. Потом по команде говорят по спутника, как, как подожди, по... Подожди, как подожди. Я тебе перебью. Команду вот кто дает? Байден или кто дает? А, может, Байден? Не знаю. Ну, может, ты. Может, ты дает. У меня телефона нету. -то. Ну, блин, ну, мне кажется, ты что-то врешь уже, что блин. Если да ты, нет, не ну, но... ты... Я... Мне кажется, мне кажется, если ты не знаешь, кто команду дает, уже где-то врешь. Да я сам не знаю. Ну поговорим. А мне кажется, если ты не знаешь, кто команду дает, значит ты уже где-то врешь. Ну а ты откуда знаешь, кто команду дает? Ну блин, ну потому что ты же рассказываешь, что Ну давай, раз вру-то вру. вру. Один на себя.